постигло, если не в силах развеять тоску. Осенью мягкой, осенью тихой, выйди скорей к моему роднику. Осенью мягкой, осенью тихой, выйди скорей к моему роднику. Господь являет свою великую милость для, на нас. И икона вернулась. Наш святой древний город. Будем благодарить Бога, будем молиться святителю Николаю, чтобы он, великий угодник Божий, молился пред Богом за нас, чтобы мы были счастливы, мы были вместе с Богом, чтобы Богом хранимы. Господь дал нам здравие телесное, здравие душевное, мир в наших домах, мир нашим сродникам. Вот, и об этом помолимся. Благодать и милость святи души наша, доступи и покрыть святи Твоего Бога. Если глаза затуманились влагой, из родника обречи на глаза, можешь поплакать, спокойно поплакать. Вода, где слеза, можешь поплакать, спокойно поплакать, кто разберет, где вода. Колокольный звон над землей плывет, а в монастыре братский хор поет. Господи, помилуй, инок канонар положил поклон. Тотчас затих колокольный звон. Господи, помилуй, Господи, воззвал, тенор возгласил, канонар хор слаженно вторил. Господи, помилуй, свечи образа, мантии кресты, братья поют, грустный глаз шестых. Господи, помилуй, странники стоят, молится народ, Русь еще жива, Русь еще поет. Господи, помилуй, схимники в крестах, бороды как снег, потупи в глаза. Всех. Господи, помилуй. Thank you.
Бом-бом-бом, утро растревожено. Бом-бом-бом, глушит птичий гвалт. Бом-бом-бом, спешите в храмы Божии. Бом-бом-бом, пока еще звонят. Русь святая зовет, звон плывет, как старь. Русь святая живет, пока звонит звонарь. Бом-бом-бом, где ж вы, сыны русские? Бом-бом-бом, почто забыли мать? Бом-бом-бом, не выль под эту музыку. Бом-бом, шли парадным шагом умирать. За отечество без выстрела единого, и под пулеметами выравнивали ряд. Выклевали вороны, очи вам родимые, павшие за веру, за царя. Еще звонят.